Сегодня день рождения отмечает заслуженный мастер спорта России, олимпийский чемпион по боксу, чемпион Европы среди профессионалов, экс-чемпион мира по версии IBO, обладатель титула WBC Сил Рахим Чехкиев. Титулованного боксера сегодня поздравил глава Ингушетии. О том, как сложился для спортсмена прошедший год, о взлетах, падениях и предстоящих поединках расскажет Хусен Гагиев. В кабинете главы региона покоритель Пекина гость нередкий, ведь Юнусбек Евкуров пристально следит за успехами спортсмена и всегда приглашает его к себе практически после каждого боя. Для боксера такое внимание – дополнительная мотивация на пути к новым вершинам. Мне приятно вдвойне, что я был приглашен в администрацию главы нашей республики Юнусбека Евкурова, и очень тепло и меня поздравил, пожелал успешных продвижений по своей спортивной карьере и пожелал всего самого наилучшего. В беседе с главой субъекта Рахим Чехкиев подвел спортивные итоги прошедшего года. Из 4 поединков в 3 боксер одержал убедительные победы. Наиболее впечатляющего успеха боксер добился в бою с американским тяжеловесом джуниором Энтони Райтом. С первого раунда ингушский боксер захватил преимущество, раз за разом сокрушая соперника своими точными ударами. А уже в 8-м Рахим нанес свой коронный удар – левый джеб в печень, в результате которого соперник оказался в нокауте. Таким образом, Чехкиев завоевал вакантный пояс чемпиона мира в тяжелом весе по версии IBO. А затем была победа над ветераном бокса Валерием Брудовым, который имел в активе 42 победы. Известного боксера ингушский боец отправил в глубокий нокаут уже в 4-м раунде. Где-то была допущена ошибка, но в целом я считаю, что год прошел плодотворно. Я очень много сделал для того, чтобы побеждать, чтобы быть в хорошей форме. Сумел и порадовать, и немного огорчить. Расстроил своих болельщиков олимпийский чемпион в бою с британцем Ола Афалаби, хотя в начале поединка ничего не предвещало худшего сценария. С первого раунда российский спортсмен пошел в атаку, обрушив на соперника массу разнообразных ударов. Уже казалось, что британец окажется на настиле ринга. Однако он смог выстоять, а уже в 5-м раунде Рахим пропустил тяжелый удар и вынужден был признать поражение. Было заметно, что до этого боксер потратил много сил. Но, как выразился после боя сам спортсмен, будем двигаться дальше, главное не сдаваться. Надо было осознать просто, что ошибку, двигаться дальше, да. Постараемся какой-то другой опыт для себя извлечь. Еще и силы, еще и желание, возможности достигать победы. В первую очередь, мне будет приятно, если бы за меня будут радоваться мои земляки, наша Ингушетия. И мне всегда приятно, я очень знаю людей, которые меня поддерживают, болеют за меня, и я, конечно же, очень боюсь их подвести. В общении с боксером Юнусбек Евкуров напомнил Рахиму Чехкиеву, что все великие бойцы терпели неудачи, а настоящий чемпион тот, кто умеет извлекать уроки из своих поражений. Сегодня я хочу тебе пожелать успехов, здоровья, спортивной карьеры. Задача не должна быть стоять там, удержаться на плаву, и так на плаву. Задача должна быть в хорошем смысле слова прогрессировать в этом виде направления. Выходить на уровень, выходить на другие площадки. Это и так в рейтинге стоишь, как уже довольно высоко. Надо еще выше подниматься. Имя следующего соперника Рахима Чехкиева еще неизвестно. Боксер планирует вернуться на ринг весной этого года, хотя подготовку к новому сезону он уже начал. Хусен Гагиев, Юсуп Ханиев, Новости 24.